Так вот, едем мы на Пашковскую переправу потихоньку. Мы последний раз там были с Алешкой зимой, когда еще Кубань была покрыта льдом. А первый раз в этом году были 1 января. Ну, я бы не сказал, что рано-рано утром, но в 10 утра мы туда поперлись. Я там пробился 1 января, когда все закрыто, я там пробился. Классно было. Сейчас ездим, на обратном пути на Старую Кубань, наверное, заедем. Там тоже посидим, поотдыхаем. Вот. Так вот, едем мы дальше, и я хочу кое-что объяснить. Почему у меня ролики получаются такие короткие, особенно последние 2. Ну, во-первых, снимать особо было нечего. То же самое парк Галицкого, там снимать было почти нечего. А, во-вторых, я вот сейчас я снимаю и еду на скорости, достаточно такой неплохой. Тут километров 15-20 в час есть. Я снимаю, вот у меня одна рука на руле, другой я снимаю. Вот каково вот, я еду, кручу педали, концентрируюсь на дороге, еще говорю что-то в камеру. Ветер там дует, и я держу камеру, вот сейчас я держу камеру 4 пальцами. Вот телефон упадет тут, я постоянно за это боюсь. Поэтому я особо ничего и не снимаю по дороге. А если снимаю, то короткие ролики. Поэтому, да, снимать по 40 секунд, когда вот так вот едешь, ну, тяжело, очень тяжело. Сейчас у меня уже телефон, чувствую, он выскальзывает, поэтому буду уже скоро выключать. То есть, нельзя, едя по дороге, снимать что-то, еще и говорить в камеру. Ну, нельзя. Так вот, мы уже нормально так проехали после последнего видео, то, что я записывал. Уже не так далеко осталось до переправы. Я договорю по поводу Новороссийска, почему ролик получился не очень. Но вот первое объяснил, невозможно снимать долгие видео вот так вот, крутя педали. Это первое. Второе, я упал. Третье. А что третье? А третьего, наверное, нет. Это есть 2 основные, в принципе-то. Потому что у меня прогулка на 10 часов, которая длилась 10 часов, она у меня вышла на 10 минут. В принципе-то из-за этих факторов. То, что я упал, это огромный фактор. Плюс мы потеряли много времени из-за того, что поехали на 7 ветров. Мы только в 10 или в 11 туда заползли. 13 км только в одну сторону. Поэтому такое вот получилось. Но когда мы поедем в Майкоп, это будет уже, я думаю, скоро. Хотя, может, что-то и поменяется. Но в любом случае, еще одна поездка в межгород будет этим летом. И уже совсем скоро. Я постараюсь нормально заснять. Вот сейчас тоже, видите, стараюсь как бы. Уже минута записи, я кручу педали, в принципе, нормально. То есть особо не гоню, все зашибись. Вот. В принципе, все, что я хотел сказать. Чтобы мне потом никто не писал, то, что я не умею монтировать и так далее. Просто сами вот возьмите телефон в руки и попробуйте проехать, поснимать что-то. Да даже не телефон, возьмите экшн-камеру, если она у вас есть. Экшн-камера, она поменьше, но все равно вот попробуйте, возьмите, поснимайте. Это тяжело. Очень тяжело. А еще попутно что-нибудь комментировать. Причем выдумывая это вообще. Вот ты едешь, я еду, смотрю на дорогу, даже не в камеру, смотрю на дорогу и все равно при этом продолжаю что-то говорить, комментировать. Это тяжело. Вот. Подъезжаем уже к Пашковской переправе. Класс. Блин, а прошлым летом не было, точнее было все выжжено, не такие краски были. И телефон всего этого не видел, и по телефон старый был. Вот там водичка виднеется. Поворачивайте. Заезжаем на мост. Ну вот мы уже приехали на переправу. Насколько просто Кубань разлилась. Вот от берега совсем чуть-чуть осталось. Так, Кубань разлилась. Это мы сейчас гуляем почти у Адыгеи. Там вдалеке у нас стоят велосипеды. Вот у той стелы. Вот. А на этой стороне в прошлом году было просто какое-то болото. И все было заросшено. Сейчас это тут серьезная река. А вон там М4 и вывеска Адыгея. Поэтому мы сейчас уже почти в Адыгее. Пацаны, идем в Адыгею, да? Сзади уже Краснодар. Пацаны, мы в Адыгее. Вот так вот мотнулись. Мы тут были последний раз, вот именно на этом мосту, на этой стороне реки, были в августе прошлого года. Давненько сюда не заходили. Хотя в Адыгее мы были не так давно. Скоро опять поедем.
Если все пойдет по плану, то скоро поедем в Майкопе. Майкопе, да. Вот. Идем с мосту. Вот мы уже спустились с моста. Вот Алешка съезжает. Да. Так достаточно часто. Не часто, а всегда. А сейчас мы едем в еще одно место на переправе, из-за которого сюда стоит съездить. Оно достаточно интересное, но в прошлом году оно было доступное, потому что была сильная засуха. А в этом году там уже все затопило, мы это с моста все видели. Потихоньку едем. Но вот нужно проехать буквально меньше минуты по вот такой вот тропинке. Короче, все позарастало, пришлось проехать немножко дальше. Нашли другой заход. Но вот сюда мы прошлым летом лазили. Сейчас все затопило, еще и тут земля, она тоже такая, ну то есть тут грунт мягкий, да, она очень влажная. Тут уже не подлезть никак. Ну вот мы сюда лазили. А зимой мы туда далеко гуляли. Вот заехали чуть дальше переправы. Тут такая дорога была. Ездим тут, отдыхаем, на закат смотрим. У меня параллельно музыка играет, я думаю, слышите. Давай. Погнали дальше. Едем по постовой, сейчас поедем на Старую Кубань потихоньку. Нормально. Нет машины сзади? Решили мы не заезжать на Старую Кубань, вот проезжаем сквер пограничников. Сейчас поедем на КСК. Сейчас дорогу перейдем в подземном переходе. Поедем на КСК, там посидим, отдохнем. Мы едем уже домой, проехали Дежнево, едем дальше. Ну, в принципе, я уже, наверное, снимать не буду, поэтому на этом ролик-то, в принципе, уже и заканчивается, как бы уже. Ну, просто снимать нечего. Что снимать? Как я буду по Комсомольскому ехать. Поэтому, в принципе, сегодня мы нормально погуляли. Вот знали даже что-то новое. Казалось бы, Пашковская переправа, там все облазили, но нет. Еще много чего есть посмотреть. Поэтому еще тогда не раз вернемся, я думаю. Ну, сегодня классно погуляли, вообще лайтовая была. Сейчас так нормально едем, с нормальной такой скоростью. Ну все, в принципе. Всем удачи, всем пока.